Стихия не дает передышки. Сегодня в нашем выпуске снегопады в Якутии и Казахстане, сильное наводнение в Испании, а также последствия тайфуна во Вьетнаме, водяные смерчи в Италии и Китае и много других не менее интересных событий. Приветствую, друзья! Осень в Якутии уступает место суровой зиме. На этой неделе, по данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, в северо-восточных районах температура воздуха опустится до -20, -25 градусов Цельсия, а западные улусы уже захлестнули снегопады и метели. Это лишь начало зимнего наступления, которое обещает быть интенсивным и непредсказуемым. В понедельник на западе Якутии прошел снегопад разной интенсивности, а ночью разыгралась метель, значительно усложнившая жизнь местных жителей. В поселке Сунтар, административном центре Сунтарского улуса, высота снежного покрова достигла 12 сантиметров. В Мирнинском улусе ситуация еще более драматичная. Снежный покров здесь уже превысил 30 сантиметров. Непогода уже нанесла ощутимый удар по инфраструктуре. В Амгинском улусе на юго-востоке республики сильный снегопад привел к массовым отключениям электроэнергии. Энергетики ПАО «Якутскэнерго» ведут круглосуточные восстановительные работы. За выходные 27-28 сентября бригады устранили повреждения на линии электропередач 35 киловольт Сулгачи-Амга и отходящих линиях 10 киловольт от подстанции Амга. Однако утром 29 сентября линия Сулгачи-Амга снова отключилась из-за новых обрывов, вызванных метелью. Котельные в пострадавших селах, включая Амгу и Сулгачи, переведены на резервные источники питания – дизельные генераторы. По предварительным оценкам, полное восстановление займет 2-3 дня. Снегопады и ранние морозы уже сказываются на повседневной жизни. В Сунтаре и Мирном школы перешли на дистанционный режим, а дорожные службы круглосуточно чистят трассы. Водителям рекомендуется в эти дни отказаться от дальних поездок. А это последствия налипания мокрого снега в Карталинском районе Челябинской области. Из поселений Карталинского района и микрорайонов города Карталы поступают сообщения о поваленных и сломанных деревьях. Частично пропало электроснабжение в микрорайоне Западный на угольных копьях, а также в поселках Сухореченске и Рассвет. По информации РЭС, для ликвидации аварийных ситуаций задействовали 4 бригады в городе и 8 в сельских поселениях. Неожиданный первый снегопад обрушился и на Костанайскую область Казахстана вчера ранним утром, превратив осенние улицы в зимний хаос. Снег прошел не только в Костанае и Рудном, но и в Костанайском, Мендыкаринском и Федоровском районах. Осадки сопровождались дождем, что привело к образованию скользкой, кашеобразной массы на асфальте. Мокрый снег, налипая на ветви, создал идеальные условия для бедствий. Под его тяжестью сломались десятки деревьев по всему Костанаю. Зафиксировано не менее 10 случаев, когда деревья рухнули на припаркованные автомобили. На дорогах снегопад спровоцировал волну аварий как в городе, так и в области. Не обошлось без перебоев в электроснабжении. Крупная авария на сетях обесточила несколько районов и привела к дополнительному хаосу на дорогах из-за неработающих светофоров. К обеду большая часть отключений была устранена, но в отдаленных селах электрики продолжают борьбу. Друзья, если вас тоже не оставляют равнодушными подобные события, поддержите видео лайком и подпишитесь на канал. Напишите в комментариях о том, что происходит в вашем регионе. Утро понедельника в Испании началось с объявления красного уровня погодной опасности по всей провинции Валенсия, а также в соседних Кастильоне и Таррагоне. Остатки урагана Габриэль, смешавшись с влажными восточными ветрами и холодным фронтом, создали стационарную грозовую систему, которая принесла сильные ливни, вызвавшие масштабные наводнения в прибрежных районах. За несколько часов выпало от 180 до 250 мм
мм осадков. Уже к полудню ряд муниципалитетов получил более 100 мм осадков, что фактически сразу привело к подтоплению. В Уливе и Кульере улицы превратились в реки, машину уносило потоком, дома затапливало. В окрестностях зафиксированы обвалы дорог, падение деревьев и локальные отключения света. Наводнения парализовали движение на дорогах. 5 дорог оказались закрыты в провинции Валенсия, а также 3 в Кастильоне. Власти отменили школьные занятия во всех учебных заведениях, закрыли также библиотеки, рынки и спортивные центры. В пострадавших муниципалитетах работают команды спасателей. Ведется эвакуация жителей, проводится откачка воды и разбор завалов. Это наводнение – эхо трагедии 29 октября 2024 года, когда Дана унесла 229 жизней в Валенсии, затопив 15 633 гектара и затронув 190 тысяч жителей. До сих пор не восстановлены 6600 лифтов и тысячи домов. Пострадал и испанский регион Мурсия. В муниципалитете Молина-де-Сегура, расположенном в долине реки Сегура, за считанные часы выпало до 73 литров осадков на квадратный метр, что привело к внезапному паводку. Улицы превратились в реки, спасатели эвакуировали десятки людей. По данным Центра координации чрезвычайных ситуаций, Молина-де-Сегура стал самым пострадавшим районом. Там была зарегистрирована треть от общего числа вызовов по региону. Государственная метеослужба Испании сохраняет оранжевый уровень тревоги, предупреждая о риске дальнейших наводнений. Воскресенье. На фарватере Волги в Волжском районе Самарской области порожний сухогруз «Тарту» врезался в моторную лодку, унеся жизнь 40-летнего мужчины. Еще один пассажир лодки, 60-летний житель, получил тяжелые травмы и был госпитализирован. По предварительным данным МЧС, причиной стало нарушение правил пользования маломерным судном. Лодка вышла на курс сухогруза, игнорируя сигналы. Следственные органы возбудили уголовное дело по статье «Нарушение правил безопасности движения и эксплуатации транспорта». Тайфун Буалой, 10-й по счету в этом сезоне, нанес сокрушительный удар по центральным и северным провинциям Вьетнама, унеся жизни не менее 19 человек и оставив 17 пропавшими без вести. Сильные ветры скоростью до 130 км в час, ливневые дожди и штормовые волны высотой до 8 метров вызвали массовые разрушения. Уничтожено или повреждено более 44 тысяч домов, повалены линии электропередач, оставившие без света 2 миллиона жителей. Обрушено несколько мостов, повреждены сотни километров дорог. По данным Национального центра гидрометеорологии Вьетнама, осадки в некоторых районах превысили 300 мм за сутки, спровоцировав оползни, подтопления и наводнения. Более 6 тысяч гектаров сельхозугодий затоплено. Власти эвакуировали свыше 28 500 человек, направив спасателей и армию в пострадавшие районы. Общий масштаб бедствия оценивается в миллиарды долларов. Это уже второй крупный шторм в Азии за неделю, подчеркивающий растущую угрозу климатических изменений. Вьетнам ежегодно страдает от 6-10 тайфунов, но в 2025 году их уже 10, и сезон еще не окончен. В порту Чжэнцзян, на одном из крупнейших морских хабов провинции Гуандун на юге Китая, вчера прошел водяной смерч. Это зрелищное, но опасное явление возникло на фоне нестабильной погоды, сохранившейся после недавнего супертайфуна Рагаса, который обрушился на регион 24 сентября. По предварительным данным китайского метеоцентра, смерч не причинил значительных разрушений, но привел к временной приостановке грузовых операций и эвакуации 20 судов. Несколько судов получили незначительные повреждения.
В субботу, в Международный день туризма, две пары туристов из США и Великобритании стали жертвами внезапной атаки слона во время путешествия на каноэ по дельте реки Окавангу в Ботсване. Группа проплывала по мелководью, окруженному камышами, и лодки приблизились слишком близко к семейству слонов. Разъяренный самец, защищавший слониху с двумя слонятами, кинулся вдогонку и опрокинул две лодки, сбросив 4 людей в воду. В критической ситуации оказалась британская туристка. Слон ударил ее хоботом по спине, опрокинув в воду и прижал к дну на 10 секунд, после чего потерял ее в мутной воде и отступил, решив, что угроза устранена. Это позволило ей выбраться. По данным местных властей, все туристы отделались ушибами и шоком. Дельта Окавангу – объект ЮНЕСКО и один из самых популярных туристических маршрутов Африки, где обитает около 130 тысяч слонов, самая большая популяция на континенте. Министерство окружающей среды и туризма Ботсваны проводят расследование. Проводники обвиняются в нарушении протокола. Гиды подвели группу слишком близко, игнорируя предупредительные сигналы слонов. На фоне нестабильной погоды, сложившейся в Средиземноморском регионе, у берегов итальянской Калабрии в воскресенье прошел водяной смерч. Он образовался рядом с городом Читраро и сразу привлек внимание жителей и туристов. Сообщается, что просуществовал он недолго, от 5 до 10 минут, и после путешествия вдоль побережья рассеялся, так и не выйдя на сушу. Тем не менее, Средиземное море у берегов Калабрии – зона повышенного риска для подобных феноменов. Синоптики предупреждают о нестабильной погоде в конце сентября с возможностью повторения данного явления в ближайшие дни. Вечер понедельника в ливийском округе Мисурата превратился в испытание. Сильный шквалистый ветер с порывами до 70 км в час, сопровождаемый пыльной бурей и кратковременными ливнями, обрушился на прибрежный город Злитен. Шквал не нанес катастрофического ущерба, но парализовал повседневную жизнь. В Злитене и окрестностях Мисурата без света остались тысячи домов. Ветер оборвал линии электропередач, повалив 15-20 деревьев и столбов. По данным местных властей, пострадали также 5 жилых зданий, сорваны крыши, выбиты окна. А в сельских районах возле Хомса ветром повреждены оливковые рощи. Вчера вечером Земля вступила в фазу слабой магнитной бури уровня G1, вызванной всплеском солнечной активности и изменениями в параметрах солнечного ветра. Буря продержалась всю ночь с небольшими перерывами, после чего интенсивность возмущений пошла на спад. Однако сегодня утром регистрируется резкое усиление геомагнитных колебаний. По последним измерениям, индекс геомагнитной активности вырос до отметки 7,33, что соответствует сильной магнитной буре категории G3. События такого уровня последний раз наблюдались 1 июня этого года. Геомагнитное возмущение возникло после выброса корональной массы на Солнце 27 сентября, связанного со вспышкой класса М3,4 в активной области АР-3842. Всю прошедшую ночь наблюдались авроральные свечения в Северной Европе, России, США и Канаде на широтах от 55 градусов и выше. По информации лаборатории солнечной астрономии Института космических исследований Российской академии наук, обстановка в околоземном космическом пространстве остается существенно осложненной из-за влияния повышенной солнечной активности. Напомним, что сильные магнитные бури уровня G3 могут оказать воздействие на энергетические системы, в том числе вызывать ложное срабатывание систем защиты. Также они оказывают воздействие на космические аппараты, в том числе вызывая увеличение сноса аппарата с орбиты. Возможно и перебои в спутниковой навигации, проблемы низкочастотной радионавигации, прерывание высокочастотной радиосвязи. При этом прогноз на текущие сутки пока не определен. Ситуация, происходящая в данный момент, не описывается моделями.